Привет! И с вами Макс Супер. И сегодня нету Настюшки, она уехала в бабульке. И сегодня вместо нее я. Меня зовут Макс Супер. И сегодня я вам расскажу, как стать натуральным мужиком. Чтобы быть натуральным мужиком, надо надеть золотую шапочку и надо отрастить волосы и носить наушники, это была первая, второе, надо отрастить везде усы, везде, и везде, это сам, самое главное должно быть во здоровье, вот здесь вот очень очень много волос, чтобы я, я такие гладкие были, тогда должны быть волосы, везде у вас молоко должно должны быть волосы. Третье, чтобы стать натуральным мужиком, надо носить какую нибудь одежду. Это такую же кофточку, розовую кофточку и джинсовые шорты. Четвертое, надо всегда, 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 всегда ругаться матом. Пофигу где ты, все равно ты ругаешься матом, все равно, все равно. Но мне нравится запретить, если я хоть скажу одно слово, а она не знает, что блядь, и нагло повесит. Пятое. Пятое. Надо быть очень сильным. Надо поднимать каждый день по три килограмма, даже по 10 килограммов тяжелого и очень сильного мешка. И смотрите, как я качаюсь. Это Блять! Говорили мне, меньше надо курить. Пошел в жопу, Мишка! Но вы все равно должны быть сильны! И на качинах. И с вами был Макс Супер. Вместо Насти Герман Кому понравилось это видео, ставьте пальцы вверх Пишите комментарии, подписывайтесь на ее канал И я буду выступать всегда по четвергам И скоро выступит моя жена Всем пока